Пане Вахтанджело, тож хочемо дійсно дізнатися про те, що нині відбувається у вашій рідній країні. Бачимо, що все-таки грозини не хочуть сприймати цей контроверсійний, можна сказати, просто скопійований із Росії закон про іногентів, хоча місцева влада далі намагається його просувати. І ось я читаю що навіть якесь вже третє читання було щодо цього закону, чи можете пояснити, що це за третє читання, чи дійсно його можуть прийняти в. В парламенті, але з іншого боку, бачимо, що відбуваються протести, зокрема, і вночі відбувалися протести. Заявлено про найбільший студентський протест в історії Грузії. То прокоментуйте, будь ласка, що зараз відбувається у Тбілісі? і чи лише у Тбілісі? Так, я можу коротко сказати, що сьогодні було третє чені завтра, намічається третє чення на пляжаному засіданні. Сьогодні було покресмотрення в юриді комітеті. Кстати, можно сказать, что сегодняшний правящий режим фактически можно сказать поздравить, как говорится, потому что их представителя, господина Оханачули, можно прямо так сказать поздравить в том, что он уже вошел в книгу Гиннесов. Даже он, извиняюсь за выражение, перепрыгнул и фактически обошел рекорд, который сделал в свое время в советские времена товарищ Рафик Нишанов во времена Советского Союза, когда он вел значит, заседание Верховного Совета. СССР. То есть, как, как, можно сказать, что Рафик Нишанов вообще побежден, как говорится, на все параметры. То это, это, вот, можно сказать, товарищ Оханашвили это сделал. Я поздравляю его с его таким рекордным выступлением. А, да, ну, фактически он объявил, что Грузия возвращается, так называемый, back to USSR, возвращение в Советский Союз, потому что такого рекорда, по-моему, только можно было тащить только в Советском Союзе. Это во-первых. Во-вторых, в течение 67 секунд был он фактически, как говорится, утвердил э, рекомендации для того, чтобы в третьем чтении этот закон принял, был, чтобы этот закон был принят завтра, 14 мая. Но э, даже он, он фактически нарушил регламент парламента, прямо могу сказать, и даже можно сказать, что даже принятие этого этой рекомендации противоречит законодательству и э, оно как, фактически уже можно считать, что э, фактически уже нарушена какая-то процедура, но это отдельный вопрос. Что касается сейчас, все студенты, даже мои студенты, э, которых я абсолютно, с ними солидарен абсолютно, сейчас стоят на баррикадах, на, на улицах, они фактически протестуют мирным способом. Можно сказать, что в Грузии начался новый этап э, национального движения, можно сказать, это новый грузинский гандизм. Вот можно так можно назвать движение гандизм. Грузии уже начался, и э, лидерами этого движения являются студенты, что очень отрадно. Так называемое поколение Чензи, и я очень рад, что мои студенты находятся как раз там. Вот, вчера тоже я был там. Естественно, могу сказать, что сегодня тоже обязательно пойду и завтра. Так что сейчас ситуация очень я бы сказал э, я бы сказал напряженная э, на данном этапе. Я думаю, что завтра будет еще, так сказать, горячий день, потому что завтра намечается принятие так называемого русского закона во всем Фактически этот закон переписан от российского закона, который был принят Путиным, то есть ну, Путинской думой, как говорится, 22, -го, нет, 14 июля 2022 года. Абсолютно один и тот же абсолютный закон. Ну, фактически первые шесть статей абсолютно копируют друг друга. Как по существу, как и по и наименованию. Так что я думаю, что завтра, все, завтра, еще, что самое интересное, здесь в Грузии уже прибыли, представители госдепартамента США, прибыли высокие чины Европейских парламентов. Кстати, здесь э, приехал господин Рот, Михаил Рот, который является председателя внешнеполитического комитета по внешнеполитическим отношениям Бундестага Германии, который был абсолютно, я бы сказал, встревожен и прямо заявил правящему режиму о неприятии этого закона, этого закона, так называемого закона, и то, что если этот закон будет принят, то Грузия фактически должна, должна забыть всякую попытку дальнейшего пути развития евроинтеграции. Нас лишат статуса кандидатов в члены Евросоюза, Потому что самое главное могут аннулировать еще безвизовый режим, который был принят в 2015 году, когда Грузия подписала, э, ну и стала ассоциированным членом Евросоюза. Мы подписали договор о всеобъемлющей, э, то есть, э, торговле, то свободной торговле с Евросоюзом. То есть ситуация фактически, э, я бы сказал, очень тяжелая, потому что на правящий режим фактически давят как сторонники, э, как говорится. Ну, наши стратегические друзья, абсолютно все абсолютно согласны с тем, что этот закон не должен принять, потому что это противоречит европейскому европейской, я бы сказал, ценностям европейскому курсу Грузии. Это во-первых. Во-вторых, естественно, что вся население Грузии, особенно студенчество, против этого так называемого закона, закона. И что самое интересное, что даже противниками уже появились в рядах противников, прав, сторонников правящего режима. Вот, например, председатель, ну при, здесь председатель, председатель э, грузинской правящей партии Ираклий Карябашчели тоже раскрит, раскритиковал. Вот, если я ошибаюсь, в субботу э, во время пресс-конференции он, он тоже официально сказал, что этот закон абсолютно э, не должен, этот закон не должен быть принят. Но он прогрессивно сказал, что этот закон, за это, что Грузия не должна фактически формализировать или, как говорится, э, значит, э, процесс иностранного агента, термина иностранного агента. То есть это нельзя, чтобы, так сказать, парламент принял такое решение, потому что э, только, я бы сказал, статус, э, э, статус определения иностранного агента, иностранного шпиона имеют только вот три, я бы сказал, силовые структуры. Это служба государственной безопасности, прокуратура, суд. И абсолютно я с ним основной солидарен. То есть, даже, даже вот главный бывший премьер-министр и, и, и сегодняшний председатель э, правящей правящего партии Грузинская мечта, даже он против этого законодательства. Вы можете представить, что это означает. Так что завтра у нас будет очень горячий, я бы сказал, день. И посмотрим, как это все объединется, Потому что даже если в течение этот закон будет принят, ну, Я могу сказать, что все абсолютно силовые структуры уже э, мобилизированы и уже, так сказать, мобилизированы все карательные структуры, которые могут э, помешать мирному процессу, чтобы мирными путями заставить правительство Грузии и правящий режим э, свернуть, свернуть с антизападного э, пути. Пане Могданже, але водночас бачимо, що президентка Грузії Соломезу Робішвілі закликала правлячу партію Грузинська мрія відкласти введення цього закону про іногентів, зокрема після 1 листопада, після парламентських виборів. Як до такої ініціативи поставилися, і в самій правлячій партії, зокрема, і протестувальники на вулиці. Та абсолютно право. Абсолютно право, тому що касана Зоробішвілі фактически заботится о том, что в Грузии все-таки э, э, были проведены парламентские выборы, а это еще противоречит э, тому, что процесс э, справедливого э, выбора, так сказать, выбора будет, как говорится, отменены, будут отменены, к сожалению, это так. И я думаю, что даже вот я, буду, я, буду, я должен сказать, что Президент, даже и власть, вот главное это сказать, представитель власти Грузии, президент Грузии, она против принятия этого закона, как и против, естественно, и некоторые лидеры правящей партии. Вот самый интересный момент. Вот Ираклий и самозваный Карябашули, фактически являются сейчас политическими союзниками. То есть получается, что уже отчасти власть противопоставляет себе другой стороне власти. Вот это вот интересный момент. Я думаю, что это и абсолютно точно определило господин президент, что этот закон противоречит и абсолютно направлен для того, чтобы Грузии не прошли демократическим путем парламентские выборы, которые являются критически очень важными выборами Грузии, которые должны пройти 26 октября этого года. И я думаю, что все, все должны сделать, как мы можем, как говорится, в рамках нашей возможности, чтобы бороться с этим, я бы сказал, расистским законом, который еще не вошел в силу. Вот это самое главное, потому что это уже будет э, конец и смерть грузинской демократии. Это мое личное мнение. А, пан Вахтанжио, а вот раскол у партии, может чи это тоже как раз вплинути на непринятие этого законопроекта в парламенте? Да, вы, вы абсолютно правы. Я, кстати, я, кстати когда выступал, в Украине. Я сам тоже являюсь украинским, так сказать, блогером и политическим аналитиком, если не ошибаюсь, по апострофе. Но тебе я привидел такое, такое развитие событий, что внутри политической верхушки или прав правящей партии могло быть, так сказать, раскол, большой раскол, могло бы создать большой раскол. Так оно и вышло. Я думаю, что этот раскол, я думаю, что очень полезен к этому, той процессе, который мы сейчас вместе болеем и, естественно, осуществляем с нашей стороны. Я думаю, что даже этот раскол может даже повлиять на то решение, что либо этот законопроект будет видоизменен, и видоизменен после сильнейшего давления со стороны международной общественности, грузинской общественности, и даже внутри, так сказать, правящих, так сказать, склоков и правящих кланов, которые сейчас борются между собой, так называемые новые комсомольцы против кахитинского клана и против этих вот представителей кахитинского клана выступать против этого законодательства, против новых комсомольцев. И так что я, думаю, что я думаю, что это тоже неплохой вариант. То, что уже, так сказать, внутри, как говорится, правящих властных структур появилась трещина в этом контексте. Але пане Вахтанже, водночас бачили інформацію про те, що прем'єр Грузії впевнений у вступі їхньої вашої країни там до ЄС до 2030 року, незважаючи на теперішні проблеми, чи то на чому ґрунтується його цей оптимізм? Ніч, нічим. Нинішній так називаємо він взагалі дімагог большой і демагог. Демагог, Я думаю, що якраз він є можна його назвати грузинським сусловом. Я его назвал бы, например, был такой в советское время товарищ Суслов, который был большим демагогом, большим советским пропагандистом. То есть он фактически стал грузинским Сусловом. Так что я думаю, что насколько можно верить грузинскому Суслову или Суслову, это уже отдельный вопрос. Просто ничего. Помните такой романс прекрасный? Ах, оставьте со слова, слова, слова. Так что вот грузинский товарищ Суслов в виде товарища премьер-министра, естественно, только говорить слова, слова, слова. Пане Богдан, же ви вже згадували про те, що дійсно лунають заклики і позбавити Грузії статусу кандидата в ЄС, а також навіть припинити дію безвізового режиму в ЄС. Як це сприймає грузинське суспільство, і як поставляться грузини, якщо це трапиться в разі прийняття цього закону і в запровадження таких санкцій, можна сказати, проти вашої країни? Ну, во-первых, если это осуществится, не дай бог, чтобы Грузию лишили, так сказать, бежевого режима, то это вообще-то будет еще осуществление по нас объекту СССР, то есть возвращение Советского Союза. То есть фактически Грузия уже может, уже то есть если такое произойдет, то Грузия может свободно вступить в Евразийское экономическое пространство, Евразийский, Евразийский Союз, не говоря уже о Бриксе и Шанхайской организации сотрудничества. То есть ну, в, этом, в, этом уже так стоит, стоит вопрос. Так что я думаю, что до этого не дойдет дело. Я думаю, что наши стратегические друзья и партнеры не дадут возможности, чтобы какая-то группа проходимцев, прямо могу сказать, и грузинские сусловы, и новые комсомольцы, так сказать, были олицетворением грузинской всего общественности. Потому что весь грузинский народ поддерживает проевропейский и проевроатлантический курс. Это примерно 83, даже больше населения. И, естественно, грузинский народ никогда не простит эти, этой кучкой, я бы сказал, политических ну, мерзавцев, чтобы мы потеряли такой шанс, исторический шанс стать членом Евросоюза и стать еще членом НАТО, который мы добивались еще, когда Грузия боролась э, в рамках национального движения против советского режима. Для этого 9 апреля 1989 года погибли э, 30 э, грузин. У нас разрывался звездок, но я надеюсь, что он и мы сможем продолжить. Из-за Так, пане Вахтанге, вже вас чуємо. Будь ласка, я так розумію, хтось вам телефонує, але зараз ми, я сподіваюся, зможемо продовжити спілкування з паном Вахтангом Майсає. це доктор політичних наук і експерт центру зовнішньополітичних політичних досліджень да -да. Опади з Грузії. Пане Вахтанге, будь ласка, продовжуйте. Да -да. Так, так. Що, так що, от ті погибші, які прогибли 9 апреля. Даже вот они дадут возможность, чтобы как-то кучка каких-то мерзавцев заставила свернуть наш исторический путь, с исторического пути. Это вот самое главное и самое важное. Пане Охтанже, ну і от ще ми бачили ці кадри сутичок між протестувальниками і поліцією у Тбілісі. То чи можете прокоментувати ці сутички, наскільки вони масові, чи це вони спорадично виникають, чи є якісь причини таких сутичок, чи не можуть вони перерости в якісь масові заворушення у зв'язку з можливим прийняттям цього законопроекту? Ну, естественно, что сейчас э, это вот правящий режим хочет, чтобы провести какие-то провокации, чтобы силовые структуры имели, так сказать, такое оправдание, почему они применили силу. Они могут пойти еще дальше. Так что, э, то есть вот грузинский гандизм не, дадит, не даст возможность этим, я бы сказал, эскадронам смерти и, и, и расистам вот на такие провокации, как говорится, произвести, провести такие провокации. И вот именно только мирными путями мы сможем только свалить этот режим и не дать возможности, чтобы этот, этот расистский закон прошел. Потому что это уже конец грузинской демократии. Я могу прямо это сказать. И я думаю, что, так сказать, ну, нищий, так сказать, правящая клига может пойти на все. Даже я даже не исключаю, если здесь появится, например, или от этой вагнеровцы. Не дай бог, конечно. Но как доктор военных, доктор военных наук, я тоже не могу исключать э, такую возможность. У нас еще 7 ноября 2007 года у нас как раз были представители Алмаза, белорусские силовые структуры, когда и был разогнан митинг 2007 года. Так что нынешний, так сказать, режим может тоже пойти по стопам товарища Миробишвили, который как раз и призвал этих белорусских в то, то время силовиков для того, чтобы они разогнали тогдашний грузинский мирный митинг. Ну і на завершення пане Вахтанжа ще цікаво ось бачимо на цих протестах і грузинські прапори, але також бачимо і українські євро Євросоюзу прапори. А також бачили чоловіка із попереднім прапором Грузії. Щ, що чи можете пояснити, що означають ці прапори, зокрема і е, колишній прапор Грузії? Ну, я думаю, что так, знаете, делать такие сравнения, так сказать, с украинским Майданом и так далее, да, чаще, да, это есть грузинский Майдан, но э, в отличие, так сказать, э, от отдачной ситуации, э, хорошо, что у нас нет так называемого бандит, бандита Януковича, все-таки они бандиты, но они более трусливые бандиты, я могу сказать. Они боятся вот такой массовых э, волнений, массовых. И это, это было доказано в прошлом году, когда мы в прошлом году мы победили их очень такими мирными путями. Сейчас это тоже продолжится. Я думаю, что как раз... Да, кстати, кто еще делает, как сказать, там сравнение с Украиной и Майданизацией, это именно как раз вот товарищ Иракли Кобахидзе, вот нынешний премьер-министр. Он даже, извиняюсь, это, это, сравнил Украину с Афганистаном. Я, естественно, как грузин и грузинское от имени грузинского общества, я, я, просто выражаю просто большой, так сказать, протест по этому поводу и я просто хочу, так сказать, выразить, выразить, как говорится, выразить извинения за его такие бандитские слова. Я вот лично могу выразить, выразить я бы сказал, протест и извиниться за такие слова, которые он сравнил, сравнил Украину с Афганистаном. Простите вот меня, вот меня как от имени Грузинского, грузинской, потому что Кубахидзе не представляет грузинский народ и грузинскую общательность. Я был, прям, могу прямо это вам сказать.